Помните такую фразу: если долго мучиться, что-нибудь получится? Это про современный Ubisoft. Они сделали это, они презентовали нам геймплей. И знаете что? Ubisoft долго целился, но когда выстрелил, попал прямо в сердце. Оз на связи, и это обзор геймплея Черного флага. Вот этот парень сказал, что их целью было сохранить дух оригинала, но вывести игровой опыт на уровень современного экшен-приключения. Пол Фу принимал участие в разработке оригинала, и, судя по инфе, он очень весовой дядька в сингапурском Ubisoft. Короче, они показали нам, как Эдвард будет двигаться на суше. За что вы любили Ассасин? Красивые истории про братство — это да, но вот паркур — это то, чего, к сожалению, не умеет Черный самурай. А вот Эдвард Кенуэй умеет еще как. И посмотрите, как круто он сможет это делать на новом движке. Теперь Эдвард двигается легко, словно с его плеч сбросили ответственность за прошлые провальные проекты. Теперь он быстрее восстанавливается после прыжка, и после забега по стене или вскарабкавшись на крышу, наш перс получает рывок, чтобы не потерять скорость. Теперь он будет делать кувырок при падении, и можно будет резко сваливать. Они вернули нам полный контроль над персонажем во время паркура. Теперь можно прыгать в сторону или назад. А также сохранился ручной прыжок из Shadows. Благодаря ему можно резать углы и быстрее двигаться. Вернулись знаменитые прыжки через подвижные углы. А также в игре будут подъемники и зиплайны, как в Вальгале. После такого паркура вы чувствуете запах ностальгии, которую хотят продать нам за $70? Стелс тоже стал круче не в целом в серии, а именно для нашего пирата, и тут опять нам помогла Наоэ. Орлиное зрение теперь дополнено функцией наблюдения. Камера приближается, создавая эффект погружения, и можно помечать врагов, искать улики или другие интересные объекты. Например, сундуки для гринда. Ну, то, что Эдвард теперь может сидеть на картах как истинный бродяга, и так уже все знали. Но теперь тени будут помогать ему, как бы иронично это ни звучало. Например, ночью или в темном углу вы будете менее заметны. Но даже темной ночью вас смогут обнаружить, если будут долго смотреть на вас. Также приседания в целом будут полезны для здоровья Эдварда, а особенно на средней и дальней дистанции. Его будет труднее обнаружить, если он присядет, например, посрать в кустах. Ну и как истинный синоби в положении гуськом он будет издавать меньше шума, что будет помогать нам совершать бесшумные убийства. Духовая трубка также использует два типа дротиков. Дротите? Здесь по классике. Один усыпляющий, который отправит охранника спать. Второй берсерк, чтобы устроить хипиш и технично проскользнуть мимо охраны. Дымовые бомбы тоже остались, и как они работают, я думаю, напоминать не нужно. Ну и шенбяо, как у Конора. Можно казнить бедолагу прямо на дереве или подтянуть его к себе для хороших люлей, а-ля комбо. Напомнило мне Кусуригаму, но кажется, я уже загоняюсь. Также добавили кнопку «Надеть капюшон». Ну, какой же ассасин без капюшона? Все-таки Unreal творит чудеса. Социальный стелс тоже полноценно возвращается. Можно нанимать танцовщиц для маскировки или отвлечения стражи, словно Эцио во Флоренции. Можно прятаться в толпе из 3 человек. Скамейки, шкафы, стоги сена и прочая стелсовская атрибутика тоже присутствует. Ну а если вам нужен кипиш, бросьте немного монет, и толпа нищебродов поможет нарисовать вам Себастьяна. Про боевку тоже рассказали. Как сказал мистер Фу, это игра про пиратов и приключения, поэтому бой здесь будет харизматичный и лихой, на основе двуручных мечей в сочетании со стильной стрельбой. Я по-прежнему опасаюсь, что боевых анимаций будет мало, но мистер Фу заявил, что когда мы получим скрытый клинок, вариации анимаций добиваний станут разнообразными. Верим? По сути, вся боевка будет строиться вокруг добиваний, которые можно будет активировать разными способами. Например, идеальным парированием. Тогда противник станет уязвим для смертельного удара, и Эдвард сможет сделать трипл килл, то бишь сделать своеобразное комбо из трупов. Или можно пробить защиту противника серией атак и добить скрытым клинком. Короче говоря, скрытый клинок теперь играет очень важную роль в боевой механике. И благодаря ему мы должны получить красивую картинку боя. Ну и, наверное, самое крутое, что все вокруг может помочь тебе в битве. Они оставили знаменитые толчки от стены. Пинком можно сбросить NPC-шку с крыши, словно царь Леонид, взорвать бочонок с порохом и сбить с ног врага. Мистер Фу заявил, что они хотели, чтобы каждый бой был уникальным. И теперь Эдвард может уклоняться и атаковать после уклонения. И если сделать эту атаку с идеальным таймингом, то противник получит больше дамага. Ну и куда же без тяжелой атаки. Просто зажмите левую кнопку мышки, и рапира прошьет насквозь врага. Абордажная сабля даст по широкой дуге, зацепив несколько целей.
Противники стали опаснее. Если вы будете тупо ждать парирования, они начнут использовать неблокируемые удары. А если заспамите врага пинками, они начнут от них уклоняться. Вам придется чередовать удары, выстрелы и инструменты, чтобы выжить. И это очень вселяет оптимизма в боевую механику. Продвинутые враги, такие как Громила или Капитан, бьют аккуратно, но сильно. И могут блокировать атаки, пока у них активна защита. Быстрый выстрел из мушкета сразу сносит защиту с любого архетипа, и можно добивать врага одним ударом. На средней или дальней дистанции удобно использовать Шенбяо, чтобы подтянуть противника и сделать комбо или сбить его с ног и добить. Ну а также ее можно использовать как контратаку против врагов с огнестрелом. Ну и знаменитая Ганката возвращается. Смертоносная гимнастика с мушкетом. Но, как заявляет мистер Фу, для нее надо будет хорошенечко прокачаться. Кстати, все эти назойливые подсказки и другие элементы интерфейса можно будет отключить. Есть уже готовые настройки, а можно покопаться и настроить вручную, например, полоски XP у врагов. Для тех, кто не любит смотреть на эти нимбы над головами противников, сделали визуальную анимацию. Когда защита противника пробита, с него упадет шляпа. Да и в принципе вам не нужны будут эти полоски XP, ну если только в начале игры, чтобы придрочиться к управлению. Потому что они убрали уровни снаряжения, персонажа и прочую РПГшную поебень. И это уже точно. В целом, система боев имеет индивидуальный подход к каждой битве и упор сделан на кинематографические сражения. Разрабы заморочились и хотят, чтобы мы использовали разные тактики, оружие, инструменты и тайминги. А взамен нам предлагают вознаграждение в виде красивой киношной картинки. И пока что это все, что нам показали. И повторюсь, мне нравится то, что делает Ubisoft в этом сезоне. Но надеюсь, теперь вы убедились, что запах рисовой водки и суши все-таки присутствует в геймплее черного флага. А еще опасения на малое количество анимаций в боевке остаются. Все это смотрится вполне себе достойно, и я уже подумываю оформлять предзаказ. Но, пожалуй, дождусь геймплея на море. Ubisoft аккуратно по кирпичикам разбирает мой скептический настрой и на его месте выстраивает новую позитивную волну ожиданий. Что ж, Ubisoft, вы опять поймали меня на крючок, но смотрите, это в последний раз. А что вы думаете по этому поводу? Навалите своих мнений в комментариях и не забудьте подписаться, потому что в следующем видео мы отправимся на море и разберем морские сражения. Оз был на связи, до встречи на Карибах.